был вчера в кино, вообще очень классный фильм, нам обязательно надо будет с тобой сходить. Андрей, а что ты вчера делал? А, я в кинотеатр ходил там на три подхода, на какой-то там фильм, уже забыл, не помню, хороший, понравился очень. Опа, Андрюха, здорово, это что, та Светка, которую ты вчера... Красава, я так и знал. Молодец. Чего? В кино ты был? Мать, постой-ка! Остановись! Давай быстрее! А как зовут твоего лучшего друга или подругу? Напиши в комментариях. Мам, меня друзья в гости зовут, можно я пойду? Я не поняла, у тебя чё, своего дома нет? Мам, я двойку получил. А вот сын тёти Лены никогда двойки не получал. Но у нас все двойки получили. А ты мне за всех не говори, ты у меня особенный. Мам, я гулять. Шапку одень. Ну, мам. Я сказала шапку одень. Ладно. Ты смотри, а только проснулся, а уже за компьютер сел. Пошел бы лучше на улице погулял. Ну, мам. Не, мам. Мама, у меня друзья собираются ночью пойти гулять. Можно я тоже пойду? А если у тебя друзья с девятого этажа прыгать будут, тоже прыгнешь, да? Дома сиди. Человечеству осталось совсем недолго. К Земле уже приближается астероид-убийца, и ученые об этом знают. Уу, ну, наконец-то! Кредит не надо платить! Опять этот конец света? Вы что, прикалываетесь? С 2012-го этот конец света сколько можно-то, а? Да их каждый день за днем, день за днем передают, сколько можно. Я уже не понимаю, когда они начнут... Пойдем бухать? Пойдем, пойдем. Прикинь, завтра конец света! Ай, я с 12-го года жду! Каждый день передают! Дюха, с днем рождения! Включай! С днем рождения! Успехов, радости, веселья! И чумового! Братан, у тебя день рождения, поздравляю тебя! Я хочу сказать счастья тебе, здоровья там! Счастья тебе, еще раз здоровья! Ты это уже говорил! Ну еще раз счастья тебе и здоровья, по-братски. Братан, здорово, у тебя сегодня день рождения, поздравляю, я тебе заказал такой бомбезный подарок. Но брата придет через недельку, 2-3, ну ты сам понимаешь, короче, с днем рождения тебе. Мой дорогой, сегодня у тебя день рождения, и в этот прекрасный день я хочу тебе пожелать счастья, здоровья, любви, веры. Еще чтобы на твоей улице был праздник, чтобы тебя все беды обходили стороной, чтобы ты купил себе наконец машину, и всего тебе самого еще лучшего и лучшего и наилучшего. Че, Андрюха, у тебя сегодня день рождения, значит, с днем рождения и чтоб не сдох. Спалая, мулая, пичикалакалакалапулая, улай, салай, каламешкалакалапулай. Деспасито. Деспасито, я не знаю слов в песне Деспасито. Кто-нибудь помогите мне эту песню выучить Деспасито. Что-то там гается как-то Деспасито. Gonna swim from the chandelier, from the chandelier. Знаешь, я давно хотел сказать, что ты для меня самое важное в жизни. Я так сильно тебя люблю. С днем всех влюбленных. Какой охеренный. Я тебя очень сильно люблю. Я тебя тоже очень-очень сильно люблю. Ну, с 6 февраля. О, хорошо спраздновал. Солнышко, это тебе. Это айфон, ты у меня такой хороший. Зайка, это тебе. Ой, носки! А Никите его девушка ноутбук подарила. Вообще говно, носки-то надежней. Я тебя точно брошу. Чё-чё? Люблю тебя, зайка. Малыш, это тебе. Да.
Держи. Секунду, блин. А что ты скажешь на это? Ты мой герой! Здорово, Питер, что ты гулять пойдешь, нет? Привет, Никита, я сейчас позову Илюшу, подожди секунду. О, Никита, что он обосрется? Здорово, падла! Ты кто такой? Тебе что надо? Не, а что на меня кричите? Я же ничего не сделал. Все, домой. А, да, хорошо, малыш, давай через 5-10 минут я где-то уже буду на месте. Жди меня. Да что ты, ёма? Через 5 минут буду, ёма. Солнце, вот знаешь, да, вот все пацаны вообще козлы, говно, придурки, блин. Вот ты понимаешь, что у меня вот тоже такой урод, я его так ненавижу. Понимаю. Вот ты знаешь, Зай, у меня парень такой хороший, мне все, что я хочу, дарит. Меня целует, говорит теплые слова, вообще вот я такая счастливая. Ты такая счастливая, реально, а? Андрюха! Сиськи! Жопы ты! Жопы! Машины! Бип-бип! Андрей, что ты думаешь о современном искусстве в России? Я думаю, что нужно давать дорогу молодым талантам, чтобы они смогли вывести наше российское искусство на международный уровень, где оно будет оценено по достоинству, мой друг. Дорогая, вот знаешь, я уже вешу 60 килограммов, я же как жирная корова, как бычина какая-то, блин, бидониха. Ой, дорогуша, да какая ты жирная, ты у меня самая стройняшечка, да все прекрати. Такая хорошая. Дорогая, мы с тобой так некрасивые. Ой, не говори вообще. Ты что, пернула? Да. Молодец. Фуля.